Ще ж, поки ви слухали музику, до нас студію завітала вже гостя. Сьогодні це Анжеліка Пащенко висіч співзаснова громадського об'єднання Красуні Закарпаття. І, звичайно, ж ми сьогодні поговоримо про нас, любих жінок, ну і про красун. Доброго ранку вам. Доброго утра, очень приємно. Спасибо за приглашення. Пользуюсь случаєм, хочу всіх наступаючим днем влюблених. Ну і звичайно ж так. Звичайно ж, якщо ми говоримо про ранок, мені здається, що це взагалі дуже особливий період для жінки, яка зранку повинна стати і привести себе до ладу. Чи є у вас якісь секрети? От що б ви взагалі. порадовала закарпатским женщинам, возможно, это настроение, возможно, это что-то такое особенное, что стоит сделать Безусловно. Вообще, я жаворонок, и я считаю, что это самый хороший такой жизненный ритм, потому что у тебя впереди длинный день, ты можешь многое успеть. И даже вот ученые подтвердили, что самый здоровый сон все-таки с 11 до 12 до полуночи, поэтому нужно раньше стараться ложиться по возможности и раньше вставать. Я стою рано, в 6-7 утра, и вот пока собираюсь, уже каким-то образом планирую свой день, и настраиваюсь на хороший лад, как вы говорите. А что до красы? То чи є якісь такі от процедури, які варто зробити, от якими ви використовуватись? Можливо, це буде якийсь секрет, які який ви зараз розкажете всім закарпаткам, але все ж таки чи є щось таке? Ну, мої секрети очень прості. Я вважаю, що це, во-первых, здоровий сон, і во-вторых, спорт, безусловно, свіжий воздух. Я просто стараюсь вести активний образ жизни. Я практично кожен день спортом займаюся. А який це спорт? А саме разне види нагрузок я хожу в зал і чередую кожен день якийсь то вид спорту, спорта, скажем так м mm -hmm. і ще до того всього uh -huh. ви ще ділова жінка, тому що є співзасновниця цієї організації, про яку я вже сказала, це Красуні Закарпаття. Що це таке? От звідки ця організація взялася і, звичайно ж, чим займається сьогодні? я сама родом із Мукачева, і тим більше мені дуже приємно, що ви мене пригласили. Багато років назад, практично 20 лишніх років назад я виграла перший національний конкурс краси. Затим моєю виховательницею була і відома наша леді Наталія Ворона. И вот буквально, может быть, 7 лет назад мы решили создать общественную организацию «Красуни Закарпатия», которая занимается продюсированием наших закарпатских талантов в области модельного бизнеса, в области конкурсов красоты. Есть большие достижения, и проводили конкурс региональный. Несколько раз наши девочки участвовали в конкурсе «Мисс Украина», и как модель работают и в Нью-Йорке, и в Париже. Достижения есть, безусловно, они их и пишут, и говорят, и знают. И вот мы задумались также над тем, что все-таки надо провести конкурсы для зрелых женщин, которые уже воспитали детей, которые многого достигли, и которые, вот, может быть, опять бы хотели вернуться к своей какой-то юношеской мечте. Кстати, недавно, буквально осенью, проходил конкурс вместе с Он проходил в Одессе, таким, ну, прекрасный был конкурс, «Садах Победы», шикарный, с размахом, как говорится в силу того, что победительница была украинка, поэтому проводили конкурсы в Украине. А так, было что, за закарпатки там? Кто-то представлял наш край? Нет, нет, закарпаток не было, и вообще в Закарпатии так, подобного рода конкурсы не проводились, и поэтому вот возникла такая инициатива общественной организации Красуни Закарпатия совместно с председателем адвокатской организации Алексеем Фазыкошем. Мы вместе решили все-таки что-то организовать и у нас, в нашем прекрасном регионе, потому что все знают, что закарпатские женщины самые красивые, у нас смешение кровей присутствует. Поэтому вот хотим дать шансы. Всех приглашаем на кастинг, который будет проходить 1 марта с 11 до 3. Он будет проходить в свадебном зале гостиницы «Интурист» в городе Мукачево. И хотим все-таки все сделать акцент на том, что те женщины, девушки, которые каким-то образом не смогут попасть на кастинг, мы будем делать множество анонсов, где будут наши контактные телефоны, и можно будет просто с нами связаться и уже каким-то, как сказать, в личном контакте встретиться и все обсудить. Ну а какие сами у вас критерии? То есть кто может потрапить на цей конкурс? А вы знаете, вот мы даже когда давали анонсы в все средства массовой информации, мы не делали каких-либо возрастных ограничений, потому что мы сначала написали там с 18, допустим, до 38, но это значит, что уже может быть какая-нибудь 40-летняя красавица, потенциальная победительница не сможет попасть в конкурс, да, и мы знаем, что и рано, рано выходит замуж многие девушки из Закарпатья, поэтому мы решили не делать, в общем-то, каких-то возрастных ограничений, то есть уже непосредственно будет на кастинге отбор, будет хорошее профессиональное жюри, Uh, которая в свою очередь зробить вибор в пользу фіналіста uh -huh. не знаю, чи буде 10-12, ми це вже увидим по составу учасниць, по тому вообще сколько девушек прийдеть на кастинг. Uh -huh. Якщо ми говоримо uh -huh. про uh, цей конкурс, uh, дійсно потрібно зважитися. Можливо, деяким ні, хто ніколи не брав участь у цьому. Так, от і на що будете звертати в першу чергу? Якщо ми говоримо про попередній кастинг, так от uh, якою повинна бути дівчина, так якою повинна бути жінка для того, щоб пройти і uh, мати змогу пройти далі. Но я думаю, что это каждая, безусловно, индивидуальность, у каждой какие-то свои таланты присутствуют. На кастинге это будет просто личная беседа, и мы попытаемся что-то узнать о девушке, чем она живет, замужем она, дети, вот, ее образ жизни. А сколько я буду конкурсантом, в целом? На финал, как правило, ну, 10, 12, 14, ну, смотря какая сцена, какой конкурс. Мы для себя планируем от 10 до 12 финалисток. И хочу сказать, что у нас прекрасный хореограф будет, и что видео из Блиц коллектива нашего известного Закарпатского. Он будет постановкой заниматься выходов, так что у девушек есть шанс и новый опыт жизненный приобрести, и с хорошими специалистами пообщаться. Какие этапы? Які етапи взагалі от перший етап – це кастинг, так далі е, проходимо і в якому форматі взагалі буде відбуватися фінал? Я знаю, що там є конкурси е, до прикладу розмовні. якісь так… Е... Думаю, що все таки він буде. Ми вже определились з виходами. Я думаю, що це буде чотири конкурси, а не більше, щоб зрители не устали, вважаючи, що будуть і, безусловно буде і програма між виходами. шоу-программа, поэтому я думаю, что достаточно 4, ну, может быть, 5 выходов, и вот у нас под вопросом еще выход в купальниках, опять-таки мы думаем, стоит, не стоит, и мы же думаем, что определимся, хотя в конкурсе на Миссис Европа, который проходил в Одессе, все-таки в купальниках выход да, купальник. и там мамы детей, и двух, и трех участвовали, очень интересно, всем советую, может быть, у кого будет возможность посмотреть в интернете, очень красивый был конкурс. Ну, а эти четыре конкурса, какие самые они будут, все четыре этапа? Ну, я думаю, что первый выход презентационный, как всегда. Обязательно все-таки будет какой-то речевой конкурс, хотя бы на какой-то небольшой вопрос нужно будет ответить. Возможно, выход в каких-то красивых вечерних платьях. Есть у нас еще время, так что мы такие вот детали мы еще прорабатываем. И, наверное, творческий конкурс. Вообще мы хотим, может это будет даже не в том формате, что это будет на сцене, но мы подумаем, каким образом, что та девушка, которая какой-то свой талант хочет проявить, и, как правило, таких даже в всеукраинских конкурсах это вне конкурсной программы, то есть для членов жюри исключительно проходит такой конкурс, там она или поет, или танцует, но это, безусловно, учитывается. Конкурс талантов всегда угу. учитывается. Мы обовязково еще наголосимо на том, где угу. и когда будет отбываться, конечно же, еще раз нагадуємо это, наверное, основная мета сегодняшнего вашей присутности сегодня, чтобы рассказать, что есть такой конкурс, что он будет происходить. Безусловно, да, чтобы так. девушки не стеснялись, обращались. Мы уже много об этом писали и на сайтах, и І У мене є своя страничка на Фейсбуці, так і називається громадське об'єднання «Красуні Закарпаття». І багато реклами йде, і щоб все таки була інформація, щоб обов'язково прийшли на кастинг, і буде потом прекрасний фуршет, великолепний торт сюрприз від кондитерського дому Бондаренко. Це теж наші партнери, хочу зробити акцент на этом. Ну і можливо, зараз також в когось виникають вже запитання. Вам mm. не терпиться задати їх, обов'язково нас за номером 550 64 код міста Мукачева, 231. Ну а ми звичайно будемо продовжувати роз. Розмов... І хочеться мені безпосередньо перейти до вашої особистості. От ви сказали, що у вас також була можливість ставати переможницею, ось дійсно таких конкурсів. Коли це було? Як це було? Що відчували і чи очікували на перемогу? Це, напевно, найхвилюючий момент, коли ти розумієш, що ти стаєш переможницею. Я вже це настільки давно було, що таких, може бути, детальних вже німа сповінань. Я виграла два конкурси красоти, Ужгородський і Всеукраїнський. перший національний конкурс. буквально с разницей, может быть, меньше, чем в месяц. Все выиграла наш конкурс и сразу поехала на всеукраинский, скажем так, этап. Так что вот такая история, уже просто об этом много рассказывала, и фильмы даже есть, и есть, сохранились очень, конечно, все было интересно, необычно, в то время это вообще было совершенно новое действие, сейчас уже, конечно, конкурсы очень растиражированы, разного уровня, разного качества, конечно, делаю всегда акцент на том, что особенно, когда молодые девочки участвуют, чтобы все-таки знали, кто организатор, кто проводит, чтобы это все было достойно. Безусловно, и Хочу еще сказать о том, что многие помнят, вот мы делали наш региональный, региональный конкурс, организовывали в 2007 году красони Красуни Закарпатия», тоже на очень высоком уровне, с, прекрасной постановкой, с прекрасной режиссурой. Я на подавать, Так, да, так, да, безусловно. <су> ну, я хочу запитати, от з приводу е, різних конкурсів красів краси їх існує взагалі в світі дуже дуже багато. І дуже багато є дитячих конкурсів краси так це діти, там, можливо, дівчатка до п'яти років, так і батьки з таким захопленням, взагалі, от намагаються свою дитину показати, так це починаючи вже там косметика і все uh -huh. інше. Так, от ви вважаєте особисто з якого віку потрібно починати брати участь в таких конкурсах, і чи не зашкодить це дитинство дитини, от дівчинки тієї, яка дуже рано? уже до этого проходит. я думаю, что, наверное, это очень индивидуально. Я не уверена даже, что у всех. Скорее, это, наверное, больше потребность у мам, мне так кажется. Например, моя дочь, она тоже участвовала, когда ей было 15 лет, она участвовала в школьном конкурсе красоты, тоже выиграла титул. Но затем она настолько охладела, то есть она полностью посвятила себя учебе, она уже закончила институт, ей 22 года, она уже работает. То есть совершенно у нее это просто было вот как такое мимолетное увлечение. Мне кажется, что нельзя просто только на этом делать акцент, особенно как девочки маленькие. Все-таки все это должно быть. Хотя я думаю, что такие конкурсы должны быть. Для тих, все-таки, хто хоче в этом прийні часті, знайду все такі, я думаю. Ну і щодо mm -hmm. е, таких, от, е, я, якою повинна бути жінка, так, от ваші особисті критерії, взагалі якою вона повинна бути, це може бути і звичайно зовнішність, але я думаю, це також дуже індивідуальне, так, але все ж таки, якою повинна бути успішна жінка? Роси характеру можливо її, е, в якому віці що вона повинна досягти. Ну, я тоже думаю, что это очень индивидуально на самом деле. У нас много примеров действительно ярких, успешных женщин, которые могут все совмещать, и карьеру, и воспитание детей, и семью, особенно закарпатские женщины, как никто. Они очень активны, особенно в наше время. То есть редко встретишь женщину, которая вот, действительно такая домохозяйка в таком понимании, да, буквально. Ну, а что до физиологических еды для красоты? Мы знаем, что 90-60-90 это э, до сегодняшнего дня остается таким э, наикращими пропорциями. Uh -huh. Так вот вы с этим погоджитесь? Чи... Ну, это скорее такие параметры для моделей, которые действительно работают на подиумах. Причем то есть, и сейчас даже оно сдвигается немножко в сторону того, что Участвуют модели и более старшие, и более крупные по комплекции. И вообще я вот вчера смотрела как раз в новом выпуске журнала Viva, великолепная фотосессия с Синди Кроуфорд, которая, по-моему, 47 или 48 лет. Все на потрясающе выглядит. Многие там 20-летние девушки могут позавидовать, стройная. То есть у нас практически в той же форме. Я думаю, что э, на самом деле это работа над собой, это многие знают. Поэтому, конечно, чтобы быть в тонусе, быть активной, нужно, безусловно, вести здоровый образ жизни, заниматься собой это каждодневный труд. Mm -hmm. Но это оно того стоит. Потому что настолько сейчас, особенно в Европе, очень сместились акценты. Европейские женщины там наоборот. Это вот когда уже взрослые дети. Это настолько активные, они катаются на лыжах, они там, ну, чем только они не занимаются, танцами. То есть я думаю, что нужно в силу того, что, конечно, такое время непростое, все-таки больше уделять внимание своему здоровью, и чтобы как э, намного дольше оставаться активной, оставаться красивой. И я думаю, что это очень важно, чтобы все-таки сохранить силы еще и для внуков, когда уже дети взрослые, безусловно. Ну и у нас является звеночек. Доброго ранку вам. Доброго ранку. я хотела поставить вам запрос. Скажите, пожалуйста, есть ли какая перспектива после перемоги на конкурсе? За да, спасибо вам за вопрос. Ну, мы подумаем над этим вопросом, безусловно, посовещаемся. Вы также можете к нам обратиться, и я могу озвучить и свой личный номер телефона 050. Если есть возможность записать, запишите, пожалуйста. 505, 56, 73. И я думаю, что мы тоже вас приглашаем для участия в кастинге. А насчет перспективы дальнейшей подумай, потому что, безусловно, есть конкурсы более высокого ранга, такие же, как и опять-таки европейские, всемирные конкурсы. В Америке очень известный всемирный конкурс, тоже для замужних, да, он уже много лет проходит. То есть, возможно, можно даже представлять Украину и на Миссис Европы и на всемирном конкурсе. Mm -hmm. Отже, безусловно. переможница, так вот, пока еще, вот так визуально, переможница закарпатского конкурса может пройти далее, это может быть и Украина, а далее уже можно ну, и, можно с ней Европу. Ну, работать, безусловно, потому что многие наши девочки закарпатские, которые вот сейчас работают в других странах, это же тоже благодаря тому, что нужно навести мосты, безусловно, с нужными организациями, и если это хочет, этого хочет. хоче дівушка, то безусловно, женщина можна цим займатися? чому ні? Угу. Ну і ви знаєте, дуже багато хлопців, чоловіків, звичайно mm -hmm. ж, хочуть мати поруч з собою гарну дівчину, але інколи кажуть, що це небезпека велика, тому що дуже багато завжди злоцяльників, так і дуже багато завжди компліментів. і навіть не знають, як з цим справлятися. Як у вас склалося в житті? От чи підтримує вашу роботу, професію взагалі чоловік? Як він реагує? Зрозумієш, компліментів завжди є достатньо, так от коли ви співпрацюєте з чоловіками, як він реагує на це? А я не замужем, у меня взрослая ага. дочь. Да, 22 года ей. Ну, безусловно, приятно, когда делают комплименты. Я работаю с людьми, у меня еще есть основная работа, кроме того, что я занимаюсь вот, общественной, это скорее общественная нагрузка. Поэтому, безусловно, приятно и внимание мужчин, и какие-то комплименты. А вы особо не пожалуй принять участие в этом конкурсе? Я скорее как организатор, потому что я уже вот, считаю, что я уже по максимуму выиграла все время, все, что можно. Наверное, больше и более интересны все-таки для меня организационные какие-то моменты. Угу. Ну и кроме этого, я думаю, что вас также захоплений много в жизни, что еще полюбляете. Вот к чему вы даете перевагу, от, отходячи от этих конкурсов и до всего? А, ну, конечно, больше всего меня вдохновляет путешествие. Я, моя, это моя особая страсть, то есть какие-то есть, если у меня перерывы, какие-то отпуска, я сразу куда-нибудь отправляюсь И у меня mm -hmm. дочь живет в другой стране, в европейской, я стараюсь, безусловно, ездить почаще к ней и Мы общаемся, проводим вместе время, особенно когда вот совпадает и у нее когда отпуск На лыжах очень люблю кататься и общаться, безусловно, с родственниками, с подругами, с друзьями Угу. Чи є країна мрія? Можливо, є якась країна? От дійсно коли людина подорожує, в неї завжди з'являється щось таке особливе, куди б дуже хотілося поїхати, але можливо поки що не випадало такої можливості. А, я, вы знаете, очень во многих странах побывала Даже уже скорее это не мечта А просто, может быть, скорее мечта Даже переехать в эту страну mm -hmm. Потому что настолько нравится, что там все упорядочено Что все организовано Страна, которая очень похожа на Закарпатье По всем параметрам Потому что многонациональная Потому что на разных языках разговаривают Территориально очень похожа Это страна Швейцария Я о чем-то так да, и да, подумала да. Сразу. И настолько вот нравится то, что, безусловно, люди Сберегли свои природы природные ресурсы. Это сейчас самое важное. То есть если раньше какие-то урбанизационные моменты были в приоритете, то сейчас вот даже вот сравните Олимпийские игры, которые проходят в Сочи. Вы представьте себе, в Швейцарии только дважды проходили Олимпийские игры. Это в стране, где все виды спорта зимние, где круглогодично можно кататься на лыжах, а они просто отказываются от проведения Олимпийских игр, дабы сохранить свою первозданную роскошную природу, чтобы не нарушить никакой экологический баланс. То есть они настолько бережно относится к своим природним ресурсом. Э я думаю, что нужно, конечно, поучиться очень много у них. Мне здається, що так само потрібно відноситися жінками до себе, правда? Звісно, ну, да, я однозначно, да, потрібно берегти своє здоров'я. Я ще раз делаю на этом, потому что красота это прежде всего изнутри, и это прежде всего здоровье. Оно все взаимосвязано, безусловно. Угу. Ну і ще таке, можливо, нестандартне запитання, якщо б про вас написали книгу, до прикладу. Е, якою б вона була, як би, як би ви її назвали, як би хотіли щоб вона називалася? Сложно сказать, но какая-нибудь такая, думаю, очень захватывающая приключенческая книга, которая много каких-то таких событий ярких. Так с названием даже не готова сразу вот, ответить вам. Mm -hmm. Ну, я думаю, что на цем подумаю, это mm возможно, -hmm. когда-то так и станется, что будет уже запрошены до нас, как автор книги. Я думаю, скорее, я да, никто бы, я скорее бы сама написала, потому что я автор очень многих статей, публикаций в интернете, о о путешествиях, и о тех же конкурсах красоты. Тому я очень люблю щось нібудь, от, в общем, піцать, які то такі очерки, скажімо. Отже, так. можливо, такий так, да, варіант, да, все ж таки. Да, да, <рес> <рес> ну, можливо, колись поговоримо і про це. Сьогодні mm -hmm. ще хотіла запитати саме про організацію, так, Красоні Закарпаття. І от щодо тих, хто зараз там знаходиться, чи є якісь вже постійні учасники цієї організації, так і, звичайно ж, які ще конкурси проводити, окрім цього, який плануєте провести? провести. Ну это у нас, вы знаете, вот так сформировалась такая очень интересная команда. Это прежде всего наша общественная организация и организация, которую возглавляет Алексей Физикош. Это э, союз адвокатов Закарпатья и предпринимателей, опять-таки, Мукачева и Мукачевского района. Плюс хороший еще потенциал, это непосредственно ваша вот, Мукачевка тоже, э, Наталья Гороховская, она возглавляет салон красоты «Марго». Также у нас такой координатор и, можно сказать, администратор конкурса тоже очень помогает. Иштан Федео-Хореограф. Хотим максимально использовать наши местные резервы, закарпатские, по спонсорам, партнерам. Вот опять-таки хочу озвучить «Кондитерский дом Бондаренко» это с теми, вот, с кем мы уже определились, потому что, в общем-то, есть у нас время, мы просто решили заранее все-таки, чтобы мы уже видели, какой состав участниц у нас будет. То есть мы еще будем нашу, как скажем так, конву усовершенствовать поступательно, тем более сохранилось много контактов, очень хороших еще с проведения «Красуни Карпатия, партнерских по всем направлениям. Хотя тот конкурс полностью делала киевская команда, именно что касается хореографии, режиссуры. Но ну, я думаю, что мы тоже достойных и ведущих пригласим, и будем стараться сделать на хорошем уровне. Ну, давайте тогда еще раз запросом во всех Закарпаток. Я думаю, что это сделаете сами сейчас вы. Ну, и мотивировать mm -hmm. их как-то нужно, мне кажется. Да, в канун прекрасного праздника Дня влюбленных и 8 марта я хочу пригласить всех действительно девушек, женщин для участия в конкурсе «Миссис Закарпатия». И для участия в кастинге, который будет проходить 1 марта в свадебном зале гостиницы Центрі в городі Мукачево з 11 до 15.00. Ну що ж я сподіваюся, що всі жінки почули закарпатські, всі ви гарні, обов'язково потрібно це показати саме на цьому конкурсі. Вам дуже гарно дякуємо за те, що завітали до нас, розказали про те, чого очікувати нарешті вже на Закарпатті. тому що багато хто зараз подумав дійсно такого не було ніколи. І добре, що здогадалися, що для жінок дійсно щось зробиться нарешті. Ну і звичайно ж бажаємо вам натхнення. Спасибо. Побільше Спасибо гарних хорошо. жінок і для того, щоб дійсно в майбутньому ми побачили надзвичайно гарний конкурс, який буде вже традиційним. Хотілося б, щоб він став традиційним. Кожного року ми визначали найгарнішу жінку Закарпаття. Дякуємо вам ще раз. Ну і будемо прощатися з вами. На жаль, але не будемо прощатися з нашими телеглядачами. Наразі в нас невеличка пауза, ну а потім знову ж таки до вас повернемося.